И всем привет! Сегодня мы поиграем в режим Викинги. Ну, понятно же. Он мне просто в прошлый раз очень понравился. Вот, и мы продолжаем него, конечно же, играть. Так, будем... Сейчас лететь на... Куда мы сейчас летим? На цемент, что ли? Я не знаю, как там она пишет, потому что вот это мешает. Ладно. Просто летим. Так, приземляемся. Не знаю, где он. Возле домов, понятно же, где еще. Так, надо, главное, там через 8 минут уже начнется уже метель там. Наша. И нужно побольше веточек собирать. Возьмем вот это. На всякий случай. Так, Вики. Уже не стоит. Так. О, ничего. О, сразу 3-го левела. Ничего так тут вот. Но оружие, блин, не хочет. Блин, тут тоже все проводы. Тыщи. Так, это все не надо. Тоже уже наш игрок пролутал все. О, курочки. Не. Иди сюда. Отлично, возьмем мясо, а потом оно пригодится, если что. На. Да ну что какой-то бессмертный курица. На. Ну блин, ладно, короче. Чу? На. Она не умела, вы видите, ешься. Вот там, ну только, видимо, с оружием. А мы не в зоне, это уже плохо. Нам надо идти в зону. Так, бежим. Будет через 6 минут начнется. Это отлично. Так, бежим мы. Пролутаем вот эти дома. Вот эти, кстати, двухъярусные дома очень хорошие для выживания. Там много места. Ну и, конечно, если вы все в команде, то... О, обогреватель, отлично. О, какая... Так, тут узишка. Так. Уровня 2 уже не фигасе. Гранату мы на всякий случай возьмем. Круто. Лут нормальный. Так, гранат. Прыгаем. I need a scope.
Нужен прицел кому-то. I need a scope. Сейчас мы ему напишем. Form up on me. Form up on me. Form up on me. Стреляет. Это уже нехорошо. Это как понять? Говорится, что не убиваем. Так, смотрим. Все. Уи! Давай, давай. Опа. Так. Мы бежим. О, тут отлично есть. О, сколько тут всего. Да, это ты вот эти видео напишите в комментариях, что, ну, я вам говорю, то, что хотите ли вы, чтобы я снимал там Watch Dogs 2 игрульку? Если хотите, то напишите в комментариях, да, типа, так. Или плюсик поставьте, чтобы я знал. Буду снимать для вас прохождение Watch Dogs. Игра-то интересная. О, дрон и опять обогреватель, отлично. Не хватает места. Да дрон это такой, если честно, но у нас и так дофига. Да вот дымовая пригодится, а осколочная не так. Поэтому дрон мы возьмем. Все, погнали. Да что мы? Что мы еще целых 5 век? Отлично. Выжить точно сможем. Любой ценой. О, скутер, отлично. Да вон там стреляет. Ну ладно. Метель через мину. Обалдеть. Нам надо было успеть к игрокам доехать нашим. Если что, у нас есть обогреватель. Что если что, вдруг добавим. Так, мы уже рядом хотя бы с игроком. Это же меня как-то раз. Я смогу потерять. О, вот этот домчик хороший. О, курица. Боже, я думал, это игроки. Уже тут пришли. Все, ровно через минуту уже метель. Так, ветки. Мало ли это будет самая длинная метель. Привет. Так, патроны тут не нужны. Будем вот тут, размещу. Ты что, реально будешь в туалете? Прям, ну ладно, давай. Зажгите на ровной поверхности. Опять какой? The blizzard has arrived. Please enter a building as soon as possible and
Light a fire to stay warm. В смысле, ты что, прикалываешься? Что за бред? Ты как мумия. А, там дверь была. Я что-то... А, где он? Ну. Все, теперь-то точно уже. Так, поедем. Я пока рядом с огнем полетаю на дрон. А, он же у нас в рюкзаке вырывается. Все, полетели. Ой, ничего себе так. А, я так тяжело. Я не знал, что так тяжело дрон. Так, обведаем нашу территорию. Ого, невероятно быстро. Если бы так человек быстрее бегал. Так, вот мы вот. Так, теперь мы его отозвем. I got supplies. Все закрыли. I got supplies. И чё, у тебя есть припасы, у кого это? Ой-ой-ой. Как взять курицу? О боже мой, серьезно? Сейчас напишем, ждешь. Возле костра и потом нажимаешь взять его. Курицу украл. Так, метель территория 7 секунд. Отлично. В смысле, тут же еще метель? О, отлично. Да что, кто открывает? Ой, что я умираю. Курочка. Ням-ням. О, наконец-то. О, так, ждем, пока наша метель. Можно уже выходить. 4, 3, 2, 1. The blizzard has passed. Все, можно уходить в зону. Так, а где я сквозь скутер припарковал? Внимание, красный звук. Так, ладно. Где мой скутер? Ай, ладно, не... Так.
Будем на вот этом. Уи! Да, теперь нужно добежать. Все, мы в зоне. Отлично, мы в зоне. Так, бежим. Опа, чё, аэродроп. Пиу! Ладно. Так. Так, бежим, бежим. Здесь. Вот тут будет нормально выживать, в принципе. Так, это привет. Веток уже не хватает. Ну ладно, веток точнее. Так, здравствуйте, братан. О, винтовочка. Блин, не хватает места. Так, что мне уже не надо? Это не надо. Так, винтовку тоже. Там дрон, блин. Тысячу можно было отстреливать. Мы взяли винтовочку. Так. А что еще выкинуть такого? А вот сюда. Нет. Блин, ну то ничего не надо. Так, там возьмем тут. Патроны были. Ненужные патроны. Не были. Что, прикалываетесь? Все, у кого-то дрон уже закончился. Так, метель через минуту. Салапер. Веток. А, ладно. Прицел 4Х. Так, где у нас прицел 4Х наш? Куда его? Где его что не видел? Ой, да, что там нам не надо? Курица не надо. Ой, так же. Ты прикалываешься, что? Не хватает ему ничего. Курицы не надо. Ох, в смысле не хватает?
Он что, прикалывается, что ли? The blizzard has arrived. Ладно, плевать. Please enter a building as soon as possible and light a fire to stay warm. Ты огонь зажигать. Да ты прикалываешься, я там не хотел. Ну ладно, придется там зажигать. Тут так тут. Иди сюда. Он тут сказал... О, зона прям. Кто это он? Да блин. Придется опять бинты тратить. Так. Так, он что же у нас есть? Так, что он тут есть? Одежда. Все отлично. Так, где так нужно взять? Все можно. А что он там делает? А он не поебает? А, там он ногой. Да тут прям рядом зона. Так, мы уже сколько людей осталось? 80 всего лишь, мы уже можем выйти. Так, все. Все, уже кончается наша буря через 28 секунд. 23 уже даже. Кто-то есть вообще. О, Эрни. А ну попадай. Нет. The blizzard has passed. Все, можно. Все, теперь нужно игроков только искать. Бежим. Бежим, бежим, бежим. Так, мало ли кто-то был. Не, ну тут реально кто-то был. Погнали к аирдропу. Бежим, бежим, бежим. Надеюсь, здесь игроков не будет. О, понятно, уже лутались.
Угу, так, молодец. Потому что тут кто-то уже был. Так, зона у нас двигается. Где выстрелы? Я так и знал. Они все там. Давай, давай. Все ближе и ближе. Да где они? А, понятно. Ого. Всего -1. Так, ну. Так, тут. Ого, возьмем ассасина. Так, нужно похиляться нашим бинтом. На всякий случай. Прыгаем. Так. А, он сдох в зоне, я его видел. Так. Прыгаем. Вон, он как раз вот там был, я его видел. Там вон сбежать. Отлично. А чё же это недоступно? Ну что ты такое? Он нас дрон. Попробуем его сбить. Пиу! Что? А, лол. Все результаты. Так. Все, подписывайтесь на канал и главное не забывайте написать в комментариях то, что нужно ли вам снять там Watch Dogs 2 игру. Будем снимать. Все. Все. Всем пока.